안녕하세요. 오늘도 영상 예배로 수요일 예배를 드립니다. Здравствуйте, и сегодня мы будем проводить богослужение онлайн в среду. 오늘도 성도님들 성경책 다 준비하고 함께 말씀을 공부하겠습니다. Пожалуйста, все святые верующие, приготовьте Библию и будем рассматривать Слово Божье. 잠깐 기도합니다. Давайте мы сначала помолимся. 하나님, 오늘도 생명을 연장해 주셔서 하루를 살아갈 수 있게 하시니 감사합니다. Небесный Бог, и сегодня мы благодарим Тебя за то, что Ты продлил нам жизни и что мы можем проводить служение Тебе. 오늘도 하나님의 말씀을 통해 인생의 삶을 깨닫게 해주시고 Помоги, чтобы через Слово Божье мы смогли понять жизнь свою. 우리가 예수 그리스도 안에서 어떻게 살아야 될지를 알게 해 주옵소서. Помоги, чтобы мы смогли понять, как должны жить во Иисусе Христе. 우리의 모든 삶을 불쌍히 여겨주시고 Прошу Тебя, чтобы Ты проявил милость к нашей жизни, 삶의 지혜를 더하시고 чтобы дал нам жизненную мудрость, 강한 믿음을 갖고 살게 해 чтобы мы 주옵소서. имели крепкую веру. 오늘도 깨닫게 하는 말씀을 통해서 새 힘을 얻게 해 И 주옵소서. сегодня через услышанные Твои слова помоги, чтобы мы приобрели новую силу. 예수 그리스도의 이름으로 기도합니다. Именем Иисуса Христа мы молимся. 아멘. Аминь. 자, 오늘은 마태복음 5장 17절에서부터 공부를 하겠습니다. Сегодня мы будем рассматривать Евангелие от Матфея, 5 главу, 17 стиха. 네, 오늘 17절의 말씀 읽어보겠습니다. Давайте мы прочитаем 17 стих. Не думайте, что я пришел нарушить закон или пророков. Не нарушить пришел я, но исполнить. 자, 18절도 읽겠습니다. 18. Ибо истинно говорю вам, доколе не придет небо и земля, ни одна йота или ни одна черта не придет из закона, пока не исполнится все. 자, 오늘 예수님이 율법에 대해서 율법을 완성하러 오신 자로서 선포를 하고 계세요. Мы видим, что Иисус пришел для того, чтобы узаконить все законы, усовершенствовать. 자, 여기 보니까 내가 율법이나 선지자를 펴러 온 줄로 생각하지 말라 이렇게. Он говорит, не думайте, что я пришел нарушить закон или пророков. 자, 율법, 선지자, 그럼 뭐가 생각나죠? Закон, пророки. О чем мы можем подумать? 율법은 하나님이 주신 말씀이죠. Закон – это есть Слово Божье, которое Он нам дал. 그 말씀을 잊어먹지 않도록 선지자는 그 말씀을 선포하죠. Чтобы не забывать Слово Божье, Бог постоянно послал пророков, чтобы они возвещали Слово Божье. 자, 저와 여러분은 예수 그리스도를 믿는 Мы 사람입니다. с вами являемся верующими в Иисуса Христа. 자, 그렇다면 하나님께서 왜 우리에게 예수님을 В 보내주셨는가? таком случае Бог для чего нам послал Иисуса Христа? 율법은 우리 모든 인간들, 그러니까 아담의 타락으로 인해서 죄를 짓고 사는 인간들에게 죄를 깨달으라고 하나님이 주신 말씀이에요. Бог дает нам закон, Слово Божье, для того, чтобы мы смогли понять грех от Адама и Евы. 자, 저와 여러분은 죄에서 자유할 수 없죠. Мы не можем освободиться от грехов. 어떤 사람도 죄에서 나는 의롭다라고 말할 사람은 한 사람도 없습니다. Никто из нас не может сказать, что нет греха у нас, что мы являемся праведными. 그래서 아담의 타락으로 인해서 모든 사람이 죄를 지었다라고 성경은 말합니다. Библия говорит о том, что все люди являются грешными из-за греха падения Адама. 그래서 그 죄로 말미암아 인간은 꼭 한 번 죽는다라고 히브리서 9장 27절에 말하고 있어요. В 9 главе 27 стихе послания к евреям написано о том, что из-за греха человек однажды обязательно умрет. 인간은 죄로 인해서 살다가 죄로 인해서 죽게 되는 것입니다. Человек рождается в грехе и из-за греха умирает. 그래서 예수님이 오시기 전에는 하나님이 선민을 선택하셨어요. 선민, 아브라함의 백성을 선택하셨어요.
До того, как пришел Иисус Христос, Бог избирает народ Божий, Авраама. 자, 잘 들으세요. Внимательно, пожалуйста, послушайте. 아브라함을 선택하셨다고 하는 것은 하나님께서 거룩한 백성, 선민을 만드셨다는 거예요. Бог призвал Авраама для того, чтобы превратить народ в святой народ. 예. 근데 아브라함이 깨끗해서 아브라함을 선택한 게 아니고, Бог избирает Авраама не из-за того, что он был чистым человеком. 예. 아브라함이 절대로 깨끗해서 하나님이 너는 깨끗하니까 내가 선택할게 이런 게 아니에요. И ни в коем случае Бог призвал Авраама из-за того, что он был чистым. 예. 아브라함도 죄인이에요. Авраам тоже был грешником. 그는 죄가 있는 땅에서 살았어요. Он жил на той земле, где полным-полно греха было. 그러니까 이 땅에는 로마서에서는 이렇게 말씀을 하세요. 의인은 없나니 하나도 없다. К римлянам сказано, нет ни одного праведника. 모든 사람이 죄를 범했다. Все согрешили, нет ни одного праведного. 그렇기 때문에 이 죄 가운데 사는 인생이 바르게 살 수 있고 하나님을 알아갈 수 있는 방법은 바로 하나님의 말씀이에요. Человек, который живет в грехе, может как правильно жить? Через Слово Божье. 그래서 하나님께서는 그 아브라함을 통해서 그 택한 백성들을 통해서 하나님의 말씀, 율법을 주신 거예요. Бог через Авраама, через избранный Божий народ дает законы. 그래서 하나님께서 특별히 그 아브라함의 하나님의 백성들을 통해서 말씀을 주셨고 또 그 법대로 살도록 하셨고 어떻게 살아야 하고 어떻게 예배드려야 하는지를 가르쳐 줬어요. Бог дает заповеди Божьему народу, чтобы они могли правильно жить и как приносить жертву. 그런데 사람들은 자꾸 이 법에서 떠나 살아요. Но люди почему-то живут вне закона, вне заповедей. 처음에는 잘 지켜요. Вначале хорошо они исполняют. 근데 이 속에 있는 죄성이 자꾸 하나님을 배교하고 떠난단 말이죠. Но греховная натура человеческая постоянно оставляет Бога, предает Бога. 그래서 이제 하나님께서 이제 그 선지자를 보내시는 거죠. Поэтому Бог посылает пророков, 그리고 성경 말씀을 가르치는 자들을 보내시는 거죠. посылает всех, которые будут учить Библию. 그래서 하나님의 말씀을 알 수 있도록 깨달을 수 있도록 가르쳐 주는 거죠. И люди посланные, они будут учить народ, чтобы понимали люди. 그런데 이제 오늘 예수님은 지금 뭐라고 Что 말씀하시냐면 же Иисус говорит сегодня? 이 구약에 있는 모든 하나님의 말씀, 그 율법을 내가 폐하러 온 게 아니다라고 말을 해요. Он говорит, что я не пришел, чтобы нарушить закон, который находится в Ветхом Завете. 그리고 선지자들이 이야기했던 그 모든 것을 폐하러 온 게 아니다 이거죠. Или нарушите все слова, которые говорили пророки. 오히려 그것을 완전케 하려고 왔다라고 말씀하세요. Он говорит, что я пришел для того, чтобы исполнить. 그리고 이제 그 밑에 뭐라고 말씀하시나요? А ниже что же говорит он? 여기 진실로 이렇게 말을 하고 있어요. Здесь написано истина. 여기 이 말은 아멘 이 말이에요. 아멘. Означает аминь. 여러분들이 예배드리다가 그 말씀이 맞으면 아멘 이렇게 하죠. Когда вы проводите богослужение и слушая Слово Божье правильное, вы в ответ говорите аминь. 여기서 예수님은 아멘이라는 단어를 쓰시는 거예요. И мы видим Иисуса, который использует слово аминь. 이 말씀은 참 말씀이고 진리다 이 말이에요. Это означает, что слово истинное и есть истина. 그러면서 아멘 너희에게 이르노니 천지가 없어지기 전에는 율법의 1.1획도 결코 없어지지 아니한다 이렇게 얘기해요. Ибо, аминь, говорю вам, доколе не придет небо и земля, ни одна йота или ни одна черта не придет из закона, пока не исполнится все. 그러니까 잘 들으세요.
Внимательно, пожалуйста, послушайте. 창세기 1장 1절에 어떻게 기록이 되어 Что 있죠? же написано в Бытие 1 главе, 1 стихе? 이렇게 기록이 되어 있어요. Там написано так. 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. Вначале Бог сотворил небо и землю. 그러면 이 말씀이 없어지지 않아요. Эти слова, они никогда не исчезнут. 이 말씀은 반드시 이루어지게 돼 있어요. Эти слова обязательно исполнятся. 사람들이 하나님을 떠나 사니까 하나님이 천지를 창조했다고 하는 말을 믿지를 않아요. И так как люди без Бога живут, и поэтому они не верят словам Бога, который говорит: «Я сотворил небо и землю». 오늘날 저와 여러분, 예수 믿는 사람들도 하나님이 천지를 창조했다는 말을 믿는 사람이 과연 얼마나 될까요? Даже среди верующих людей, сколько же человек верит в это, что Бог сотворил небо и землю? 자, 마르타 믿어요? Марта, вы верите? 예. 우리는요, 저와 여러분은 이 말씀에 아멘을 하고 하나님이 다 이루어가신다는 것을 믿어요. Мы верим в то, что Бог исполняет все, и говорим аминь. 근데 이 세상에도 하나님을 믿지 않는 사람과 하나님을 믿는 사람들도 서로 섞여서 많이 살고 있어요. Но мы видим, что в этом мире живут люди и неверующие, и верующие вместе. 예. 그런데 그 속에서 하나님의 창조하심을 100% 믿고 하나님의 말씀을 따라 살아가는 사람이 있어요. Среди них есть люди, которые на 100% верят в Божье Слово, верят о Его творении. 그런데 철저하게 하나님을 믿지 않은 사람도 있고 또 하나님을 믿는데 반은 믿고 반은 안 믿어요. Есть люди, которые на 100% верят, но есть люди, которые на 50% верят. 여러분, 우리 교회 성도들이 100명이 나와요. В нашу церковь ходят 100 человек. 그러면 몇 사람이나 이 사실을 В 믿을까요? таком случае, сколько же процентов людей верят в этот факт? 한번 가만히 생각해 보세요. Давайте мы подумаем об этом. 아니, 지금 성경을 보고 있는 여러분 스스로가 한번 생각해 보세요. Давайте мы все, которые читают Библию, подумаем об этом. 내가 하나님이 천지를 창조했고 하나님이 나에게 이 말씀을 주셨다라고 믿는다면 И если мы верим в то, что Бог сотворил небо и землю, и что Он мне дал Слово Свое, 그리고 예수 그리스도를 통해서 내가 하나님 앞에 모든 죄를 용서받고 하나님의 자녀가 되었다는 걸 믿는다면 и если я верю в то, что грехи мои прощены через Иисуса Христа, 그렇다면 우리가 믿습니다. 어떻게 살아야 될까? тогда как мы должны жить? 우리는 예배를 귀중하게 생각해요. Мы должны драгоценно относиться к 근데 богослужению. 많은 사람들은 예배의 귀중함을 몰라요. Но почему-то люди не могут видеть основу богослужения. 왜 그럴까요? Почему? 믿긴 믿는데 Вот верить-то они верят, 예, 지금 당장 눈앞에 보이는 것들이 많은 거예요. но многое они видят перед своими глазами. 그게 눈에 보이는 게 무엇일까? А что же они видят? 육신적인 생각이죠. Это есть плотские мысли. 그 육신적인 모든 것을 보다 보니까 자꾸 타협을 하는 거예요. Из-за того, что мысли мирские подкрадываются к тебе, и ты идешь на компромисс. 예, 그래가지고 자꾸 이 정도는 괜찮지 뭐. И думать, ну, это пойдет. 내가 Нормально. 주일날 나가면 되지. В воскресенье пойду. 예. 내가 뭐 꼭 매일 성경 읽을 필요 있나? Ну, зачем мне каждый день читать Библию? 너무 피곤해. Я и так устал сильно. 시간이 없어. Нет времени. 자, 우리는 이런 말을 잘 하잖아요. Мы часто говорим такие слова. 그렇다면 Если так, 여러분의 시간은 누구 건가? вот время, оно чье? 아니, 우리는요, 나의 삶의 시간까지도 하나님 것이라고 하면은 제일 먼저 우선해야 될 게 뭘까요? Если мы верим в то, что время Божье, тогда первым делом, что мы должны делать? 예.
하나님의 말씀 안에 살아야 되고 하나님이 가장 기뻐하는 예배를 드려야 돼요. Мы должны жить в Слове Божьем, и мы должны проводить богослужения, которые радуют Бога. 율법은 다른 게 아니에요. Законы – это же не что-то другое. 믿음으로 하나님의 말씀을 따라가는 거예요. С верой мы следуем за Словом Божьим. 많은 사람들은 율법은 사람을 죽인다라고 말을 해요. Многие люди говорят о том, что законы убивают людей. 맞죠? 그 율법대로 살려면 힘이 들죠. Но, конечно, тяжело жить по законам. 근데 하나님께서 예수 그리스도를 통해서 율법을 완벽하게 완성하셨어요. Но и Бог через Иисуса Христа усовершенствовал закон. 그래서 우리는 하나님의 은혜 속에서 하나님의 성령 안에서 살아가는 사람이 된 거예요. И поэтому мы являемся людьми, которые живут в Святом Духе. 그래서 하나님이 창세기 1장 1절에서 말씀해 놓은 그 모든 말씀, 그리고 요한계시록 끝에 다시 오신다고 하는 이 말씀은 우리가 믿음으로 하나가 되는 거예요. И то, что написано в Бытие 1 главе 1 стихе и в Откровении последней главе, мы становимся едиными. 그래서 하나님이 율법을 누구에게 줬다 그랬죠? Сказано, кому Бог дал законы? 애굽에다 준 거 아니에요. Не Египте, 예, 바벨론에 준 거 아니에요. не египтянам, не вавилонцам. 하나님께서 아브라함과 언약을 맺으시고 Бог заключил завет с Авраамом, 그 아브라함의 자손들을 통해서 и через потомков Авраама 그 자손을 번성케 하시는 거죠. он начинает размножать. 예, 그리고 그 백성에게 하나님의 말씀을 주신 거예요. И этому народу Бог дает Слово Свое. 예, 하나님이 갑자기 어느 날 갑자기 몇만 명, 몇 천만 명을 이 땅에 떨어뜨린 게 아니에요. И ни в одно там мгновение Бог взял и миллионы людей размножил здесь, на этой земле. 하나님은 아브라함 한 사람을 불렀어요. Бог призвал одного человека 그리고 그 Авраама. 아브라함이 100세가 될 때까지 자식을 주지 않았어요. И он не давал ему детей до 100 лет. 예. 그리고 100세가 돼서야 아들을 하나 줬어요. Но где-то в 100 лет только он дал ему одного сына. 예. 그 이삭이에요. Его звали Исаака. 그리고 이삭이 몇 세에 자식을 낳냐면 И во сколько же появились дети у Исаака? Во сколько лет? 60에 자식을 낳았어요. 60 лет. 40세에 결혼했고요. В 40 лет он женился. 그리고 이제 하나님이 이삭의 나이 60대에 자식을 И 줬어요. когда исполнилось Исааку 60 лет, Бог дает ему ребенка. 그런데 거기서 하나님이 그 이삭의 부인 리브가를 통해서 쌍둥이를 주잖아요. И мы знаем, что Ревека рождает близнецов. 예, 그래서 그것을 에서와 야곱이라고 그래요. Звали Исава и Якова. 예, 근데 하나님이 누구를 선택했다고요? Но Бог кого избирает? 야곱을 선택. Он избирает Якова. 그렇듯이 하나님은 그 야곱을 선택한 야곱을 통해서 12 아들을 주세요. Бог дает избранному Якову 12 сыновей. 그리고 그 12 아들을 통해서 하나님이 이 400년이 지난 후에는 430년이 지난 후에는 300만이 가까운 인구를 주세요. Через 430 лет, через 12 сыновей Якова размножаются люди до 3 миллионов человек. 거짓 어떤 사람은 200만이라고. Но кто-то говорит 2 миллиона 근데 우리가 человек. 이걸 생각해야 돼요. Но мы должны подумать. 20세에서 50세까지 전쟁에 나가서 싸울 만한 사람이 60만 명이라고 그랬어요. Сказано было, что 600 тысяч человек было от 20 до 50 лет, которые могли воевать. 그러면은 부인이 한 사람씩 있으면 어떻게 되죠? А если у каждого жена была, 120만 ну, 명이죠. это уже 1 200 000. 그럼 그들의 부모들이 있죠. У них, наверное, родители были. 그리고 자식들이 있죠. Еще дети были. 그럼 몇 명 정도 되겠어요? Тогда сколько человек будет? 제가 어렴풋이 생각하기도 200만이 넘어요. Я думаю, что даже просто очень посчитать, более 2 миллионов человек будет. 자, 그런데 하나님께서 이 백성들을 통해서 특별히 구별하신 거죠.
И мы видим, что Бог избирает этот народ особенный. 그리고 이렇게 살아야 된다는 거죠. И говорит, что они должны таким образом жить. 근데 그 당시에 고대에는 이런 말씀을 받고 사는 사람이 없었어요. И в древние времена не были люди, которые жили по слову. 자기 스스로가 신을 만들고 자기 스스로가 신이 돼서 우상에게 절하고 자기들 마음대로 살았어요. Они жили по-своему, как хотели, могли себя считать Богом или идолам поклонялись. 지금도 하나님을 모르는 사람들은 자기 마음대로 자기가 신을 만들고 자기 뜻대로 살아가고 있어요. И сейчас люди, которые не верят в Бога, они живут по-своему, и богов творят и поклоняются им. 근데 하나님의 백성들은 어떻게 살았어요? Но как же жили Божьи люди? 하나님이 말씀해 놓으신 대로 예배를 드리고 이웃과 어떻게 살아야 되는 거 모든 율법을 통해서 다 말씀해 줬어요. По Слову Божьему они приносили жертву и жили вместе с ближними так, как говорил Бог. 그러니까 인간들이 살면서 하나님의 백성들이 살면서 이 율법을 지키면서 하나님의 찾으면서 그렇게 살아야 되는데 Божьи люди должны были соблюдать заповеди, они должны были искать Бога. 점점 가면서 사람들은 세상 사람과 섞이게 되고 하나님을 자꾸 잊어버려요. Но чем дальше они смешивались с мирскими людьми и забывали Бога. 그래서 하나님은 계속해서 선지자들을 보내요. Поэтому Бог всегда посылал пророков. 그리고 이제 말씀을 가르치는 자들을 계속 보내는 거예요. Он посылает людей, которые учат их Слову 근데 Божьему. 사람들은 점점 종교적인 의식에 빠져서 하나님의 말씀보다 자기들의 생각을 더 높이 평가를 하고 가르치는 거죠. Но почему-то люди начинают всякие обряды придумывать религиозные, жили формальной жизнью, и их мысли потом стали выше мыслей Божьих. 예. 그래서 예수님이 오신 거죠. Поэтому пришел 그 Иисус. 예수님은 이제 인류를 구원하기 위해서 오셨잖아요. Иисус пришел для того, чтобы спасти человечество. 예수님이 오셨어요. Пришел Иисус. 그 사람으로 태어나셨어요. Он родился человеком. 자, 그리고 예수님이 이제 이 자기 백성들, 이스라엘 백성들에게 하나님의 말씀을 가르치는 거죠. Иисус учит, придя на эту землю, Слову Божьему, израильский народ. 여러분들은 항상 내가 강조하는 말을 잊지 마세요. Вы никогда не забывайте те слова, которые постоянно я утверждаю, говорю. 내가 강조하는 것은 하나님은 예수 그리스도는 100% 사람이다. Я всегда утверждаю, говорю вам, что Иисус является стопроцентным человеком. 그리고 100% 하나님이시다. И что Он является стопроцентным Богом. 그 안에는 하나님의 영으로 가득 찼다는 거예요. Это означает, что переполнен был Святым Духом. 그런데 그 예수님도 뭐해죠? 먹어야 돼요. Иисусу тоже надо было есть. 화장실 가야 돼요. Надо было в туалет ходить. 물 먹어야 돼요. Пить надо было. 잠을 자야 돼요. Спать надо 100% было. 우리가 똑같은 인성을 가졌어요. Он имел человеческую природу такую же, какой мы имеем. 잘못 걸어가면 넘어지세요. И если он неправильно будет идти, может упасть. 그래서 예수님은 이 땅에 오셔서 모든 인간들의 삶을 다 경험하신 분이에요. Иисус, придя на эту землю, Он прошел через всю человеческую жизнь. 예, 저처럼 농사도 짓고 여러분들처럼 Как вы, Он и земледелием занимался. 예, 옥수일도 Он 하시고 был плотником. 예, 인간으로 살면서 하나님의 말씀을 온전하게 지키신 분이에요. Он, живя человеком, на 100% соблюдал Слово 그 Божье. 하나님의 말씀을 지키기 위해서 Для того, чтобы исполнять Слово Божье, 그는 아주 낮은 자리에서 태어났고요. Он родился в самом низшем месте, 가장 처참하게 비참하게 우리를 위해서 죽으셨어요. и Он со страдательной смертью умирает ради нас. 그리고 그분은 다시 살아나시고, Он воскрес. 예, 그리고 그분은 다시 살아나신 것뿐만 아니라 많은 사람들이 보는 데서 하늘로 들림을 Он 받으셨어요. не только воскрес, но перед многими людьми вознесся на 그리고 небеса. 다시 오신다고 말씀하셨어요. Сказал, что снова придет на эту землю. 이 예수님은요, 이 땅에서 우리가 그 사건을 믿고 이겨나갈 수 있도록
모든 우리의 죄를 다 해결하셨어요. Для того, чтобы мы верили, для того, чтобы мы победу одерживали, Он решил все проблемы греха. 그래서 예수님은 오늘 땅에 계시는 동안 오늘 하나님의 백성들에게 이 말씀을 하시는 거예요. И пока Он жил на этой земле, Божьему народу говорит эти слова. 내가 율법이나 선지자를 없애려고 온 게 아니라 그것을 오히려 다 이루게 하려고 왔다. Он говорит, не думайте, что я пришел нарушить закон или пророков. Не нарушить пришел я, но исполнить. 천지가 여기 보니까 천지가 없어지기 전에는 이 세상이 뭐라고요? 없어지기 전에는 Написано, доколе не придет небо и земля. 예, 뭐라고 그랬어요? 율법의 일액 한 점이라도 없어지지 않는다. Говорит далее, ни одна иота или ни одна черта не придет 예, из 그러니까 закона. 하나님의 말씀은 이 땅이 없어지기 전까지는 반드시 살아계시고 이 말씀은 이루어지시고 또 완벽하게 나타낼 거예요. Пока не исполнится все, на этой земле обязательно исполнится Божье Слово совершеннейшим образом. 하나님은 이 땅을 심판한다 그랬잖아요. Бог сказал, что будет судить этот мир. 그렇죠? 예? 반드시 하나님은 이 일을 완벽하게 이루실 거예요. И точно Бог исполнит Слово Свое. 아멘. 자, 그리고 나서 19절에 뭐라고 И далее 하냐면 в 19 стихе что говорит? 누구든지 이 계명 중에 지극히 작은 것 하나라도 버리고 또 그같이 사람들을 가르치는 자는 천국에서 지극히 작다라고 일컬음을 받을 것이다 그랬어요. Итак, кто нарушит одну из заповедей сих малейших и научит тех людей, тот малейшим наречется в Царстве Небесном. 그리고 또 누구든지 이를 행하며 가르치는 자는 천국에서 크다라고 일컬음을 받는다. А кто сотворит и научит, тот великим наречется в Царстве Небесном. 그래서 요한계시록 마지막 장에 뭐라 А 그랬냐면요. вот в последней главе Откровения что сказано? 이 말씀을 빼면은 절대 안 된다. Что никто не должен убавить Слово Божье. 이 말씀을 더 보태도 안 된다. Или прибавить нельзя. 이 말씀 있는 그대로를 가르쳐라. Нужно учить народ все слова, которые здесь есть. 네, 그리고 이 말씀을 끝까지 전파하라. И до конца нужно возвещать Слово. 자, 오늘 저와 여러분은 하나님의 말씀 정확하게 가르침을 받고 정확한 믿음의 삶을 살아야 돼요. И мы должны научены быть точно Божьим Слову и жить с верой. 그러면서 당시 서기관과 바리새인들의 그 모습을 이야기하면서 이렇게 말씀하세요. Далее он говорит, глядя на книжников и фарисеев, на их 뭐라 жизнь глядя. 그러냐면 너희 의가 서기관과 바리새인보다 더 깨끗하지 못하면 더 낫지 못하면 천국에 못 간다. Ибо говорю вам, если праведность ваша не превзойдет праведности книжников и фарисеев, то вы не войдете в Царство 이거 Небесное. 무서운 얘기잖아요. Это очень страшные слова. 어떻게 이렇게 될 수 있어요? Как это возможно? 이렇게 할 수 없어요. Так же ведь невозможно. 이 말은 당시의 서기관과 바리새인들이 자기 하나님의 말씀보다는 자기의 거룩한 삶의 의를 더 나타냈다는 거예요. Это означает, что фарисеи и книжники, они выше ставили свою праведность, чем праведность Божью. 그러니까 너희들도 그들보다 더 낫지 않으면 안 된다는 말은 그들을 비유해서 너희들이 믿음이 없이는 천국에 갈 수 없다는 말을 하는 거예요. И он говорит, если не превзойдет праведность, это означает, что без веры вы не сможете войти в Божье Царство. 여러분, 내가 아무리 하나님의 말씀을 잘 가르쳐도 И как бы я хорошо не учил Слову Божьему, 내가 거룩하고 자기 의가 드러나게 되면 но при этом я буду возвышать свою праведность и святость свою, 하나님은 그 믿음 받지 않아요. тогда Бог не будет принимать эту веру. 그러니까 저와 여러분은 어떻게 살아야 돼요? Поэтому мы с вами как должны жить? 자, 그 뒤에 이제 예수님이 말씀하시죠. И далее Иисус говорит, 21절에 뭐라 в 그러냐면요. 21 стихе Он говорит, 옛사람에게 말한 바 살인하지 말라 누구든지 살인하면 심판을 받게 되리라 하는 것을 너희가 들었다. вы слышали, что сказано древним, не убивай, кто же убьет, подлежит суду. 너희가 살인을 하면은
안 되는 거 알잖아. Но вы же ведь знаете, что нельзя убивать. 근데 사람을 죽여야 살인이 아니라는 거죠. Но Иисус говорит, что ты убиваешь не тогда, когда ты убиваешь 그럼 человека. 뭐가 살인이냐? В таком случае, кто же является убийцей? 22절 읽어보세요. 22 стих вместе читаем. А я говорю вам, что всякий гневающийся на брата своего напрасно подлежит суду. Кто же скажет брату своему рака, подлежит синедрону. А кто скажет безумный, подлежит гиене огненной. 이거 어떻게 하면 좋아 이거? Как теперь жить нам? 나도 지옥 가게 생겼네. И мне теперь тоже придется в ад идти. 여러분, Дорогие друзья, 이 말의 의미는요. 우리 속에 누가 계신다 그랬죠? кто находится внутри нас? 이 말의 의미는 성령을 거슬리지 말라는 거예요. Смысл этих слов, чтобы мы не отвергали Святого Духа. 이미 너희가 돈을 품고 너희가 악한 생각을 가지고 행하면은 어떻게 된다? 살인자다. Если ты будешь гневаться, если ты со злым умыслом будешь так делать, тогда будешь убийцей. 여러분, 우리가 그냥 이렇게 프로스타 순간적으로 그냥 미워할 수 있잖아요. Ну, бывает так, что мы иногда ненависть проявляем. 그런데 정말 악을 품고 미워하는 사람이 있어요. Но есть люди, которые со злым умыслом ненавидят. 예, 우리 안 보이잖아요. 우리 마음을 누가 봐요? Кто может видеть мою душу? 예. 그러니까 하나님 앞에서의 삶, 그 성령 안에서의 삶이 무엇인가에 대해서 말해주고 있어요. И здесь говорится о том, что является жизнью перед Богом в Святом Духе. 여러분, 사람이 막 겉으로 웃잖아요. Вот, и есть люди, которые внешне улыбаются. 하하, 맞아, 맞아. И они еще поддакивают, говорят, да, правильно, 근데 이 правильно. 속에는 어떻게 하고 А 있어요? внутри что у этого человека? 악을 품고 있는 거죠. Зло. 그게 보일까요, 안 보일까요? Вот это видно или не видно? 웃음만 보이죠. Ну, конечно, они видят только улыбку твою. 그런데 이 속에서 하나님 없이 악을 품고 있는 것은 하나님 절대 용서하지 않아요. Но Бог никогда не будет прощать тех людей, которые будут пылать злом внутри себя. 그래서 여기 23절에 뭘 И 얘기하냐면 в 23 стихе что сказано? 예물에 대해서 말해요. Здесь говорится о даре. 자, 23절 읽어보세요. Прочитаем 23 стих. Итак, если ты принесешь дар твой к жертвеннику, и там вспомнишь, что брат твой имеет что-нибудь против тебя. 24절. 24 прочитаем. Оставь там дар твой пред жертвенником, и пойди прежде примирись с братом твоим, и тогда приди и принеси дар твой. 이 말은 뭐예요? Что означают эти слова? 분쟁이 있고 잘못되어지고 한 이런 것을 가지고 하나님 앞에 나오지 말라는 거예요. Если у тебя есть конфликты, если есть неправильные отношения, тогда ты не должен приносить дар к Богу. 여러분, 이거 아주 중요한 내용이거든요. Это очень важное содержание. 여러분, 우리가 하나님 앞에 예배를 드리면서 Мы, проводя богослужение Богу, 내 마음에 회개 없이 и нет у меня покаяния в сердце, 사람들에게 보이려고 и для того, чтобы показать людям, 남들 앞에 보이려고 예물을 드리고 예배하는 거 하나님 원하지 않아요. и ты хочешь приносить дар Богу, чтобы показать людям, Бог никогда не примет этот дар. 화목하며 살아야 거야. Это означает, что мы должны жить все дружелюбно. 그걸 누가 알 수 있죠? А кто может это знать? 누가 알 수 있어요? Кто может знать? 하나님만 아시고. Бог только может знать. 자, 또 보세요. Да. 25절 읽어보세요. Прочитаем, пожалуйста, 25 стих. «Мирись с соперником твоим скорее, пока ты еще на пути с ним, чтобы соперник не отдал тебя судье, а судья не отдал бы тебя слуге, и не ввергли бы тебя в темницу». 자, 여기 보니까 너희를 고발하는 자와 함께 길에 있을 때에 이렇게 말하고 있어요. Здесь написано, пока ты еще на пути с ним,
с этим человеком-соперником, 이 말의 뜻이 뭘까요? что это означает? 여기 보니까 너희를 송사하고 고소하는 자와 함께 길에 있을 때 급히 뭐하라고요? 사과하라. Чтобы, пока ты Аминь. еще на пути с ним, чтобы Только- соперник не отдал тебя судье. Мирись с 어디 соперником. 가기 сказано. 전에 재판장 앞에 가기 전에 И до того, как вы подойдете к судье, 그 재판장이 옥에 가둘까 겁이 납니다. потому что он может посадить тебя. 이 재판관이 누굴까요? А вот судья это кто? 하나님이야, 하나님. Бог. 너희가 어떠한 잘못된 것이 있을 때 빨리 오해해야 돼, 회개해야 돼요. И если у тебя что-то неправильное, сразу же нужно каяться. 예? 아멘 안 하는 거 보니까 회개 안 Аминь. 하는 Никто не говорит, никто не хочет каяться. 여러분, 우리가 그러잖아요. 이 세상에서 내가 저 사람한테 잘못해갖고 어떤 고소를 당했단 말이에요. Допустим, какие-то отношения неправильные были с человеком, и он подал иск на тебя, 그래서 경찰서에 갔어요. и тебя полицию вызвали. 그러면 내가 잘못했으니까 내가 걸리잖아요. Если я неправильно поступил, значит, меня будут судить. 자, 그렇게 하기 전에 До того, как произойдет это все, 깨끗이 정리해라. ты должен чисто решить вопрос. 가보면 뻔히 알잖아요. 자기가 감옥 간다는 거. Но ты же точно знаешь, что пойдешь в тюрьму. 그걸 알면서도 사과를 하지 않고 해결하지 않으면 그 마지막이 어떻게 되겠냐 이 말이에요. Зная это, если ты не будешь извиняться, если ты не будешь решать этот вопрос, не будешь каяться, тогда что же будет? 우리도 그렇죠. 우리도 하나님 앞에서 마찬가지인 거예요. Мы точно так же перед Богом. 빨리 깨끗이 예수님이 깨끗이 해결할 수 있는 길을 열어주셨죠. Бог же ведь, Иисус ведь открыл нам путь для того, чтобы мы могли чисто решить все. 여기서 또 26절에 진실이라는 말이 또 나와요. В 26 стихе мы снова видим слово «истина». 예, 여기 무슨 뜻이라 그랬죠? 아멘이라는 Что означает это слово? Означает «Аминь». 자, 내게 이르니 네가 홀이라도 남김없이 갖기 전에는 결탄코 나오지 못할 거야. Истинно говорю тебе, ты не выйдешь оттуда, пока не отдашь до последнего квадранта. 이미 재판에 걸려 있으면 아주 먼지 같은 거라도 하나 일값 뺏기라도 다 지불해야 나올 거다 이 말. И если ты попадаешь в тюрьму, тогда ты должен отдать до последней копейки все. 그러니까 깨끗이 정리하기 전에는 나올 수 없다는 얘기죠. Это означает, что пока ты не все отдашь, не сможешь выйти. 예, 그러면서 이제 27절에서부터 이제 어떻게 하나님의 법이 뭐냐, 율법이 뭐냐에 대해서 이야기를 С 해요. 27 стиха сказано, что такое Божьи заповеди. 자, 27절 읽어보세요. Прочитаем, пожалуйста, 27 стих. Вы слышали, что сказано древним, не прелюбодействуй. 또 28절. 28. А я говорю вам, что всякий, кто смотрит на женщину с вожделением, уже прелюбодействовал с нею в сердце своем. 29절. 29. Если же правый глаз твой соблазняет тебя, вырви его и брось от себя, ибо лучше для тебя, чтобы погиб один из членов твоих, а не все тело твое было ввержено в гиенну. 자, 우리가 지금 하나님의 말씀을 읽었죠. Вот мы прочитали с вами Слово Божье. 하나님의 성령은 뭐라고 말씀하나요? Святой Дух что говорит? 이 말씀을 지키라고 하지 않아요. Он не говорит, чтобы мы соблюдали эти слова. 네 마음속에 지금 어떤 생각을 갖고 있느냐를 물어보는 거예요. А спрашивает, о чем же ты думаешь? 예. 이 철저하게 회개해야죠. И здесь нужно конкретное покаяние. 예. 우리 속에 어떤 생각과 어떤 생각을 가지고 있느냐를 분명하게 묻고 있어요. И здесь точно спрашивают, какие же мысли у тебя есть. 너희 속에 이미 그러한 음욕과 악함을 품었다면 너희는 이미 가능한 거다. Если ты отнесся с вожделением, ты уже, говорит, прелюбодействовал. 예.
그렇기 때문에 29절에 뭐라냐면 И поэтому 29 네 стихе сказано, 오른 눈이 너를 잘못 보게 하면은 그 눈을 빼버려라. если же правый глаз твой соблазняет тебя, вырви его. 응? 또 여기 뭐라 그러냐면 네 손이 하나가 잘못됐다면은 그냥 다 잘라버려라 이런 뜻이잖아요. И если правая рука твоя соблазняет тебя, отсеки ее. 30절에 그렇게 말하고 있죠. В 30 стихе написано так. 예? 여기 그러잖아요. 만일 네 오른손이 너를 실족해 하거든 찍어버려라. В 30 стихе написано, и если правая рука твоя соблазняет тебя, отсеки ее и 이거 брось от тебя. 없어지는 건 아무것도 아니에요. 손 하나 없어지고 눈 하나 빠지는 거. Если ты останешься без одной руки и без одного глаза, ничего страшного. 예. 그거 없어도 상관없어요. Потому что можно и без этого жить. 예. 결코 이러한 모든 우리의 삶 속에 하나님의 간섭하시는 결단이 있어야 돼요. И мы должны иметь твердое решение, зная о том, что Бог всегда вмешивается в нашу жизнь. 예. 여러분 정말 하나님의 성령께서 내 마음에 회개의 기회를 주면 얼른 회개하고 Если Святой Дух дает тебе шанс покаяться, ты должен сразу же это сделать. 아멘. 그리고 하나님이 결단하라고 했을 때는 결단하세요. Когда Бог говорит, чтобы ты сейчас принял решение, сразу же надо принимать решение. 이게 하나님의 말씀을 지키는 거예요. Если ты так будешь делать, значит ты будешь исполнять Слово Божье. 구약은 행동으로 보여줘야 되고 행동으로 모든 의를 나타냈잖아요. В этом завете нужно было показать все и праведность также. 네, 그러나 신약에서는 뭐라고 그러는 거예요? Но в Новом Завете что написано? 율법의 완성은 뭐예요? Что является совершенством закона? 하나님의 성령 안에서 결단하는 거예요. В Божьем Святом Духе, чтобы мы принимали решения. 그래서 하나님의 십계명의 뜻이 뭐냐? 이렇게 나오잖아요. Написано, что же означает 10 заповедей Божьих. 하나님의 십계명의 뜻은 딱 두 가지예요. Есть две заповеди. 위로 하나님 사랑하고 Любить, значит, вертикально Бога, 아래로 이웃을 и 사랑하고. горизонтально любить ближнего. 네, 이것은 어디서 이루어지는 거죠? И где же это исполняется? 하나님의 모든 말씀이 사랑으로 하나가 된다는 거예요. Исполняется тогда, когда мы все будем едиными с Богом, с Божьей любовью. 아멘. 네. 네. 자, 여기 보니까 또 이제 31절에 이런 말씀이 있어요. В 31 стихе сказано. 읽어봅시다. Давайте мы прочитаем. Сказано также, что если кто разведется с женой своей, пусть даст ей разводную. 자, 잘 읽으셨죠? Вы хорошо прочитали? 아내를 버리거든 뭐하라고요? 이혼 증서를 줄 것이라 이렇게 얘기했다고 그랬어요. Написано, что если кто разведется с женой своей, пусть даст ей разводную. 근데 32절에 뭐라 к러죠? А в 31 стихе что 나는 сказано? 너에게 말한다. А я говорю вам, 누구든지 음행한 연고 없이 아내를 버리면 안 돼. кто разводится с женой своей, кроме вины любодеяния, 이렇게 되면 그로 간음하게 만드는 тот 거예요. подает ей повод прелюбодействовать. 또 누구든지 버려진 여자에게 장가드는 것도 간음한 것이다. И кто женится на разведенной, тот прелюбодействует. 예, 여러분 이게 얼마나 무서운 말이에요? Это очень страшно. 예. 그러니까 하나님의 은혜 안에 사는 사람은 하나님의 성령의 법에 따라서. Человек, который живет в Божьей благодати, он должен всегда следовать за Святым 그래서 Духом. 로마서에서는 사도 바울이 이렇게 И 말해요. поэтому послание к римлянам апостол Павел говорит, 육으로 사는 자는 반드시 망하지만 кто будет жить по плоти, он обязательно погибнет. 영으로 사는 자는 하나님의 은혜 속에 살 수 있어요. А тот, который живет по духу, он может жить в Божьей благодати. 영으로서 육의 행실을 죽여라. Им нужно Духом Святым
умертвлять члены плотские. 자, 그 다음에 또 33절 읽어보세요. Прочитаем 33 стих. «Еще слышали мы, что сказано древним, не приступай клятвы, но исполняй пред Господом клятвы твои». 34절. 34. «А я говорю вам, не клянись вовсе, ни небом, потому что оно престол Божий». 35절. 35. «Ни землею, потому что она подножье ног его, ни Иерусалимом, потому что он город великого царя». 36절, 37절. 36-37. «Ни головою твоею не клянись, потому что не можешь ни одного голоса сделать белым или черным. Но да будет слово ваше, да, да, нет, нет, а что сверх этого, то от лукавого». 여러분, 우리 말 조심해야 되겠죠? Дорогие святые, мы, наверное, должны быть осторожными в словах. 우리가 아무리 정확한 것이라도요, И как бы это ни было точным, 하나님의 이름으로 맹세하거나 답하지 마세요. мы не должны клясться ни небом, ни Богом. 하나님의 말씀만이 진리예요. Только Слово Божье является истиной. 인간은 아무리 자기가 옳다고 생각해도 그것은 다 거짓된 거예요. Как бы человек не думал о том, что он прав, это все будет ложным. 나는 그런 사람들 많이 봤어요. Я видел таких людей очень 아, много. 목사님 이번엔 잘 되면 제가 이렇게 하겠습니다. Пастор, если сейчас будет все хорошо, я вот это сделаю, то сделаю. 목사님 기도해 주세요. Но вы только помолитесь. 이렇게 합니다. Буду так делать. 근데 조금 지나 보면 Проходит время, 다 없어졌어요. нет ничего. 그리고 그거 이루어져도 Даже если это исполнится, 아까워서 못하고 도망가요. он убегает. Почему? Потому что жалко ему отдавать что-то. 저는 그런 사람들 많이 봤어요. Я много таких людей видел. 많이 본 정도가 아니라 아주 많이 봤어요. Не то, что много, очень много видел. 예. 이것은요, 인간이 가지고 있는 죄성이에요. Это есть природная черта греха человеческого. 이 죄성이 무슨 죄성이냐면요, А вот это что за греховность? 자기 생각에 빠져 있는 교만이죠. Это есть гордость, которая проявляется в этом человеке. 그래서 주님은 이렇게 И 말씀하세요. поэтому Господь говорит, 너 왼손이 하는 거 오른손이 모르게 해라. чтобы левая рука не знала то, что делает правая рука. 여기서 그러잖아요. 네 머리카락을 대고도 맹세하지 말라고. И ты головой не должен клясться. 그렇게 말했어요, 안 했어요? Написано тут или не написано? 예? 그렇게 말했죠. Написано, так же? 예? 네 머리를 네 스스로가 희게 감게 할 수 있냐? 이렇게. Написано, ни головой твоей не клянись, потому что не можешь ни одного волоса сделать белым или черным. 그렇게 할 수 없다는 얘기죠. Не может человек так сделать. 인생의 모든 길은 하나님의 손에 있어요. Все человеческие пути находятся в Божьих руках. 예. 그렇기 때문에 우리는 옳은 것은 옳다라고 말하고, 예? 또 그것을 모르면은 그냥 침묵하면 되는 거예요. Если правильно, говори только да. А если нет, то лучше промолчи. 37절에 이렇게 말하잖아요. 37 오직 стихе написано. 너의 말은 옳다 아니라 하라. Ну, 이에서 지나는 것은 암으로 쫓아가는 것이다. Но да будет слово ваше, да, да, нет, нет, а что сверх этого, то от лукавого. 아니 옳지 않은 것을 옳다고 말하면 안 되잖아요. Но нельзя же говорить да, если это неправильно. 예? 옳은 것을 옳지 않다라고 말해도 안 되잖아요. И если это неправильно, то нельзя же говорить, что это правильно. 맞죠? Так же ведь? 그래서 우리는 하나님 앞에서 바른 판단을 하고 대답을 하고 말해야 돼요. И поэтому перед Богом мы должны правильно думать и правильно ответ давать. 자, 이제 또 38절 이하에서 보면은요. Если посмотреть с 38 стиха далее, 자, 읽어보세요. давайте мы прочитаем. 좀 읽어보세요. 수도할 때까지 42절까지. До 42 стиха. Вы слышали, что сказано: око за око и зуб за зуб. А я говорю вам, не протився злому, но кто ударит тебя в правую щеку твою, обрати к нему и другую.
И кто захочет судиться с тобою и взять у тебя рубашку, отдай ему и верхнюю одежду. И кто принудит тебя идти с ним одно поприще, иди с ним два. Просящему у тебя дай, и от хотящего занять у тебя не отвращайся. 자, 여러분 읽어보니까 어때요? 이렇게 Вот 사실 수 вы 있어요? прочитали, и как вам? Вы сможете так прожить? 이렇게 사실래요? Вы так будете жить? 아, 나타샤. 아, 때문에 여기 그러잖아요. 응? 뭐라 그랬어요? 눈은 눈으로, 이는 이로 갚으라했다는 것이 너는 들었으나, 나타샤는 들었으나, 나는 나타샤에게 이른다. 악한 자를 대적하지 말라. 누구든지 나타샤 오른편 뺨을 치고는 왼편도 돌려대고, 또 나타샤를 송사하여 소구까지 가지고자 하는 자에게 겉옷까지도 가지게 하고, 또 누구든지 나타샤에게 억지로 오리를 가게 하거든 심리를 가라. 나타샤에게 구하는 자에게 주고 내게 꾸고자 하는 자에게 거절하지 말라. Ну вот здесь написано, вы слышали, что сказано око за око. 됐어요. 자, 여러분 이 창호에게도 말하는 거이고, Но это сказано не только Наташе, но и Чамо, 네, 마르타에게도 말하는 и 거예요. Марте. 자, 여러분 여기서 하나님이 말씀하시는 내용의 의미를 깨달아야 돼요. Мы должны понять смысл этих слов, которые говорит Бог 자, нам. 하나님 우리를 사랑하셨죠? Бог же ведь возлюбил нас. 그래서 뭘 주셨나요? И что же Он дал нам? 독생자를 Он 주셨죠. дал единородного Сына Своего. 그렇죠? Так же ведь? 그 독생자를 주셨는데 이는 그를 믿는 자마다 영생을 얻게 한다고 그랬어요. И Он дал единородного Сына, и кто будет иметь Его, тот будет иметь жизнь вечную. 그렇죠? Так же ведь? 그러면 하나님이 나를 사랑하기 위해서 누구를 주셨나요? Из-за того, что Бог возлюбил меня, кого Он мне дал? 예수님을 주셨어요. Он дал Иисуса. 그냥 준 게 아니라요. Он не просто дал. 그 예수님의 육신을 버리게 하시고 나를 살리신 거예요. Выходит, что Он оставил Его для того, чтобы спасти меня. 내가 예수님처럼 저 십자가에 못 박혀서 강도처럼 저주받고 죽어야 되는데 Я должен был висеть на кресте и умереть как разбойник. 내가 지옥으로 가야 되는데 Я должен идти в ад. 예수님이 대신 십자가를 지시고 Но Иисус вместо меня взял крест. 그 지옥의 고통까지 맛을 봤대요. И Он даже вкусил адскую жизнь. 그러니까 너희가 이 세상에 살아갈 때에 어떻게 살아가야 되는지를 깨달아라 이 말. Поэтому ты должен понять, как должен жить на этом свете. 예? 사랑하라 이거 살아가. Любить надо. 예수님은 이렇게 사셨다는 거죠. Иисус так жил. 이렇게 하셨잖아. Он так сделал. 누구 때문에? Из-за кого? 네, 나 때문에. Из-за меня. 자, 그 답에 대해서 43절부터 나오는 거예요. И об этом ответе сказано в 44-м. 자, 마지막 절까지 읽어봅시다. 43 стиха давайте до конца прочитаем. Вы слышали, что сказано: «Люби ближнего твоего и ненавидь врага твоего». А я говорю вам: любите врагов ваших, благословляйте проклинающих вас, благотворите ненавидящим вас и молитесь за обижающих вас и гонящих вас. Да будете сынами Отца вашего Небесного, ибо Он повелевает солнцу своему восходить над злыми и добрыми, и посылает дождь на праведных и неправедных. Ибо если вы будете любить любящих вас, какая вам награда? Не то же ли делают и мытые? И если вы приветствуете только братьев ваших, что особенного делаете? Не так же ли поступают и язычники? Итак, будьте совершенны, как совершен Отец ваш Небесный. 자, 여러분,
이것도 이제 말씀을 잘못 들으면 Если мы неправильно будем слушать, 이상하게 해석을 하게 и 되면 если мы неправильно будем толковать, 이거 예수 앞에 어떻게 나갈 수 있겠어요? тогда как мы можем прийти к Иисусу? 전자에도 얘기했지만 До этого я говорил. 하나님의 사랑을 먼저 생각하세요. Сначала нужно думать о Божьей любви. 예? 여러분, 우리가 원수를 사랑할 수 있어요? Вот мы можем любить врага. 한국에는 그런 목사님들 계세요. В Карелии есть такие пастора. 자기 아들을 창으로 찔러 죽이고요. Убивает человека, своего сына кинжалом. 둘씩이나. Двоих. 그리고 감옥에 들어갔는데 Потом сел в тюрьму 그 사람을 죽이지 말라고. и говорит, значит, у пастора было два сына. И кто-то убил его сыновей. И когда тот попал в тюрьму, пастор говорит, не надо его убивать. 그리고 내가 이 사람 아들로 삼겠다. Говорит на суде, что хочу я его усыновить. 진짜 아들 삼았어. И точно он усыновил 지금 его. 그 사람이 장로가 됐어요. И он сейчас стал пресвитером. 그 손양훈 목사님에게 딸이 하나 있었어요. У пастора Сон была дочь. 예. 자기는 아버지가 하는 일에 대해서 도저히 이해가 안 갔다는 거예요. И она говорит, я никак не могу понять его действия. 근데 이 아버지는 뭘 생각하느냐? А отец о чем думал? 하나님의 말씀을 생각합니다. Он вспомнил Слово Божье. 자기의 아들들은 죽은 게 아니라 영원한 나라에 들어갔기 때문에. Из-за того, что его сыновья не умерли, а вошли в Божью вечную страну. 그 사람을 구원하는 거예요. И он спасает этого человека. 그것뿐이 아니에요. И не только это. 여러분, 우리가 원수를 정말로 그냥 억지로 하지 마시고 그냥 아우 저 하나님을 못 만나 저런 사람 불쌍하게 생각하세요. И мы должны жалостливо относиться к этому человеку, потому что он не встретился с Богом. 그리고 너희를 핍박하는 자를 사랑하라고 했어요. И гонящих вас любите, 기도하라고 그러잖아요. чтобы мы молились за них. 우리가 지금 기도하고 있잖아요. Вот мы молимся 이 сейчас. 세상에 하나님을 알지 못하는 사람들이 정말 하나님을 찾을 수 있도록 기도하고 있잖아요. И мы же ведь молимся для того, чтобы люди, которые не знают Бога, нашли Его. 하나님 여기서 일반 은총에 대해서 이야기하고 있어요. И Бог говорит о откровении общем. 자, 내가 비를 내리지, Говорит, я даю дождь. 내가 의로운 비를 내리지, Я праведную дождь даю 악인에게도 всем. 내리고, Я даю и 네 원수에게도 내리고, даю врагам твоим, 너에게도 내리고 있어. и тебе даю. 그러니까 하나님께서는 이 모든 일반 은총 속에서 하나님이 살아계신 걸 모든 자들에게 가르쳐 주는 거예요. Это означает, что Бог говорит всем людям, что Он через Него могли понять о присутствии Бога через общее откровение. 야, 너한테만 빛이 비치고 원수한테는 내가 빛을 안 줬냐? 다 줬다 이 말이에요. Бог говорит, я всем даю солнце, не только тебе, праведному, но и неправедному. 하나님의 사랑이 되는 거예요. Здесь проявляется Божья любовь. 이런 사랑의 마음을 가지고 이 세상에서 살아가. И мы должны жить с таким сердцем в этом мире. 너희가 너희 형제에게만 문화하면은 남보다 나을 게 뭐냐? 믿지 않는 사람들도 너희보다 더 잘하잖아. Если вы будете любить только своих, то любящих, то какая вам награда? Потому что и неверующие так поступают. 그래서 마지막 절에 이렇게 말하는 И поэтому в последнем стихе 그러므로 написано: 하늘에 계신 너희 아버지가 온전하신 같이 너희도 온전해라. Итак, будьте совершенны, как совершен Отец ваш Небесный. 예, 모든 것을 우리는 하나님 앞에 맡겨야 돼요. Мы все должны возлагать на Бога. 우리가 할 수 있는 거는 뭐가 있죠? А что мы можем сделать? 하나님의 사랑을 받은 자로서 Мы, как люди, которые получили Божью любовь, 사랑하며 사는 거예요. любить других 다 людей. 인정하며 사는 거예요. И мы должны признавать их. 그렇지만 우리는 하나님의 말씀 안에서 해야 돼요.
Но мы это должны делать в Божьем Слове. 마귀가 그렇게 잘못된 길을 가는데 그 길을 따라가면서 하나님이 하라 그랬으니까 심리가 한다 이렇게 하면 안 돼요. И если этот человек идет в ад, и так как Бог сказал, что вместе с ним поприши, шли с ним вместе, ты не должен с ним идти туда же. 여러분 마귀가 하는 거 보이잖아요. Мы же ведь видим, что дьявол делает. 예? 그런데 마귀가 야 가자 그런다고 심리를 따라가요? И если дьявол скажет, пойдем, пойдем, тогда ты с ним пойдешь вместе, 그건 아니잖아요. не об этом речь. 그렇죠? 분명하게 말씀을 분별해야 돼요. И мы точно должны уметь различать слово. 자, 다시 한번 여러분에게 И 묻겠습니다. еще раз хочу задать вам вопрос. 하나님은 당신을 사랑하는 거 믿어지십니까? Вы верите в то, что Бог любит вас? 오늘도 하나님 기다리고 계십니다. И сегодня Бог ждет вас, 당신의 마음이 온전히 하나님께로 돌아오도록. чтобы вы пришли к Богу. 그래서 하나님의 사랑을 가지고 함께 살자고 말씀하십니다. И Бог говорит, чтобы мы вместе могли жить с Ним с Божьей любовью. 그리고 하나님 사랑 안에서 온 땅을 사랑하시며 행동하시는 하나님을 깨달아라 이 말. И чтобы мы жили с Божьей любовью на этой земле и могли понять все Его действия. 아멘. 여러분에게 이런 축복이 있기를 바랍니다. Желаю, чтобы у вас у всех было такое благословение. 기도하겠습니다. Давайте мы помолимся. 하나님, 오늘도 마태복음 5장을 공부했습니다. Небесный Бог, и сегодня мы изучали Евангелие от Матфея, 5 главу. 우리에게 하나님의 은혜를 더해 주십시오. Прошу Тебя, чтобы Ты наделил еще большей благодатью нас. 사람으로는 할 수 없지만 Как люди мы не можем делать, 하나님으로서는 하실 수 но Ты, 있습니다. Бог, можешь все. 늘 나에게 주신 예수 그리스도 안에서 성령님을 의지하게 하시고 Помоги, чтобы мы через Иисуса Христа, которого Ты дал нам, уповали на Святого Духа. 우리 성도들에게 은혜를 더해 주셔서 Надели благодатью всех святых, всем святым верующим. 늘 성령님의 인도를 받고 말씀 안에 살게 해 Помоги, 주시고 чтобы они жили под руководством Святого Духа и в Слове Твоем. 오늘도 모든 일과를 마치고 영상 예배로 예배하는 모든 자들을 축복하십시오. Благослови всех святых верующих, которые после рабочего дня будут заниматься библейским занятием онлайн. 하나님께서 은혜를 크게 더해 주십시오. Прошу Тебя, чтобы Ты наделил большей благодатью всех их. 이 영상 예배에 동참하는 모든 자들을 축복해 주십시오. Благослови всех, которые будут заниматься онлайн. 오늘 특별히 멀리서 달려오신 우리 장로님 권사님 축복해 И 주십시오. особенно благослови пресвитера и архидиакона церкви, которые издалека 늘 приехали. 건강을 지켜주십시오. Охраняй их 그의 здоровье. 가정을 축복해 주십시오. Благослови их семью. 예수 그리스도의 이름으로 축복합니다. Именем Иисуса Христа с благословением мы молимся. 아멘. Аминь.